Всем привет! С вами Каролина, и мы начинаем играть в игру Лего Пираты Карибского моря. Извините, конечно, друзья, что я так долго отсутствовала. Я заболела, конечно. Не могла ничего записывать. Но теперь я вернулась, и мы сейчас будем играть. Итак, начинаем. Итак. Все, начинаем. Так, смотрим ролик. Да, очень классно показывают. Думаю, многие узнали персонажа. Так. Сейчас мы находимся в кузнице. Так, нам надо тут задание сделать. Починить вот это вот. Для этого нам надо поменяться. Так. Сейчас изучаем управление. Как тут что работает. Так. Так, вот это надо разбить. А, пока еще нет. Так. Так, нам надо поменяться на персонажа. Ага. Так, мы поменялись. Теперь будем играть им. Так. Нам надо починить.
Все. Так, теперь покрутим. Вентиль. Так. Теперь. Так, ослику надо дать морковку. Сейчас дадим. О, все. Так. Что ж так? Ага, все. Так, сейчас потянем. Так, нам надо... Так, надо с ним драться. Ага, тут надо собрать, чтобы наверх забраться. Так. Как отбиваться хорошо. Прибежал. Надо за ним. О, все, победили. О, корабль. Пираты приплыли. Да, похитили Элизабет. Так, нам надо освободить Джека. О, завалил. Завалила проход. Ну, собачка. Так, вот сейчас будем освобождать. Так. Надо деньги собирать. Так, вот косточка. Сейчас возьмем.
не с первого раза. Ага. Все, теперь взял. Так. Так, персонаж добавился у нас. Теперь можем поменяться. Так, вот так вот менять. Сейчас попасть надо. Ага, вот. Все, поменялись. Так. Так, надо скинуть вот этот рычаг. Так, дальше. Снова меняемся. Итак. Мы продолжаем. Так, сейчас. Так, я играю с компьютера, не на геймпаде, как остальные, поэтому сейчас буду говорить, что я тут делаю. Так, я нажала на клавишу G, и вот мы видим всех персонажей. Итак, меняемся на Уильяма. Сейчас будем перетаскивать рычаг. Так, нажимаем на L, чтобы взять. На клавишу L. Так. Теперь прыгаем. Прыжок у нас на букву О. Так, все, мы освободили Джека. Так, теперь нам надо собирать вот эти. Сейчас мы будем бросать в мишень. Ага, на L нажимаем опять, и он стреляет в мишень. Так, я не вижу ничего, надо Джека. Тут можно двумя персонажами играть, вдвоем. Это самое. Так, теперь. А, я ж не на ту кнопку, извините. Так. Тут можно перепутать случайно. Так, все. Так, сейчас мы будем собирать скелеты заново. На L нажимаем. Собираем скелеты. Нам деньги выпадают, мы их собираем. Так, как вы видите, тут шкала появляется. Если она полностью наберется, то мы будем настоящим пиратом. Так, теперь. Так. А, вот. Так, драться на букву R. На клавишу. Так. Так, дальше идем. Так, надо потянуть за эти рычаги. Так, как у нас спуститься? Вот, спустился. Так. Ага. На L, на клавишу L он спускается. Так. Сейчас за все потянем рычаги. Вот эту кнопку. Во. Так, дальше. Так, вот экран разделяется, как вы видите. Очень удобно. Так, сейчас немножко. Да, вот, чтобы было удобнее. Так. И вот последний рычаг тянем. Так, мы получили бутылку с кораблем. Так, надо вдвоем действовать. Сейчас. Так, тут нужен вентиль. Сейчас мы поищем вентиль. Вот как раз на собаку. Опять на Г нажимаем. Меняем персонажа. Так, и сейчас будем вырывать. Разрывать землю. Так, вот вентиль. Снова меняемся. Так, на L нажимаем. Берем вентиль. Летим. Ага, вот. С нужного ракурса. Так. Так, ну, тут надо вдвоем крутить сейчас. Теперь нажимаем на L.
одновременно вот нажимаю. Так, у другого персонажа, чтобы действие нажать, надо на троечку нажать. Клавишу. Так. И второй персонаж, если вы будете играть ну, вдвоем, то второй персонаж управление, вот такое вот управление, просто вот так вот ходить или бегать, это обычные клавиши. А у второго персонажа, чтобы ходить, ну, у первого персонажа, обычные клавиши другие, вот на клавиатуре. F, C, V и буква И. Так, это я русские буквы назвала. Думаю, вы поняли. Так, выходим из тюрьмы. Открыли ворота. Все. Сейчас будем тут... Так, разбиваем ящики, собираем монеты. Так. Так, нам нужно бочку катить. Так, чтобы на бочку стать, тут буква цифра 5 на клавише. Так. Тут нам сразу подсказывают, какую кнопку нажимать. О, враги. Нам надо драться. На букву R, еще раз напоминаю, драться. Так, я еще не сказала. Второму персонажу сейчас покажу. Драться надо на клавишу 1. Клавишу с цифрой 1. Вот второй персонаж может драться. Так, дальше. Вот такое вот управление на клавиатуре. Поэтому вы можете не обязательно там на геймпаде играть. Можете на клавиатуре мышкой. Так, что-то я не могу перепрыгнуть. Оно сейчас... А, да, надо обойти. Ага. Надо обходить. Ага. Так. Подожди. Ага, все, собрала. Так, все, выходим. Так, теперь мы тут. Тут надо тоже выбираться. Так, нам надо вообще из порта сбежать. Итак, тут можно на пальму забраться. На саму верхушку. Да, тут очень шикарные виды, конечно. Очень классная игра сделана. Если вы хотите увидеть продолжение игры, то обязательно ставьте лайки, пишите, чтобы я знала, нравится вам игра или нет. Хотите, чтобы продолжала. Вот так вот будет понятно. Итак. Так, теперь Джеком побегаем. Потому что нам надо собрать. Сейчас еще раз расскажу. Тут новая функция появилась с компасом Джека. Так, сейчас расскажу. Я же другим персонажем играю. Так, на тройку нажимаем, если второй персонаж играет. И обычными стрелками он ходит. Второй персонаж. Вот второй человек, с которым будете играть, он будет играть другими клавишами на одной клавиатуре. Вы будете вдвоем играть. Ну, думаю, это не сложно. Я вот уже играла. Так, еще раз собираем кораблик. Дальше. Так, вот море у нас сделано очень реалистично, кстати. Очень красиво. И тут, кстати, можно плавать даже. Так, сейчас новая функция, вот.
Сюжетные маршруты обозначены. Сейчас. Так. Нажмите L, чтобы использовать компас Джека. Выберите пункт назначения, отпустите кнопку. Так, ага, понятно. Вот нам рассказывают как раз. Так, нажимаем на букву, ну, на цифру 3, на клавишу. Итак, сейчас будем выбирать объект, который нам нужен. Так, вот эти дрова нужны. Ой, мы же не освободили пирата. Ага, сейчас освободим. О, все. Вот нам показали, один предмет нашли из компаса. Так, сейчас должна вырыть собака. Для начала сейчас расправимся с пиратами. Ну, не с пиратами, а с вот этими губернаторами. С этой стражей, точнее. Все, освободили пирата. Вот, сейчас он отблагодарит. Деньги нам даст. Ого, сколько денег. Молодец. Не жалеешь. Тебе жизнь спасли. Итак, тут тоже кораблик надо собрать. Сейчас соберем. Очень классно. Тут, особенно вдвоем играть, очень классно. Так, дальше. Меняемся на собаку. На собаку нам надо. Все, поменялись. Так, а выбирать вот теми же клавишами. Так, что я вам и говорила про первого персонажа. Так. У каждого свое управление. Дальше. Опять меняемся, как и было. Букву Г нажимаем. Клавишами другими. Нажимаем. Так, A, V, D и C. Извините, я английский не очень хорошо знаю, поэтому не обижайтесь, если там буквы неправильно назвала. Так, сейчас будем собирать мостик. Так, вот, все, поменялись. Так, теперь собираем мостик. Вот тут песок. Так, теперь нам надо бочку прикатить. Так, немножко потормажит игра. Надеюсь, что ничего страшного. Так, на Г нажимаем, да? Первым персонажем на Г нажимаем. А вторым персонажем на 5, если там бочку надо взять. На клавишу 5. Цифра 5. Тут так. О, все. Прикатило. Так, теперь другим персонажем играю. Джеком. Чтоб он тоже тут был. Так, я пока подерусь. Так, второй персонаж, еще раз напоминаю, на клавишу с цифрой 1 дерется. Так. Тут надо запомнить управление, чтобы потом не путаться. Думаю, это не будет сложно. Так, дальше. Так, тут нас стреляют. Но мы до него не можем добраться. Так, сейчас еще ящики уберем. Так, дальше. Сейчас откроем. Ага, вот еще. Так, теперь снова меняемся. О, все. Да что ж такое? Что на меня попадает? Так, вот мы вышли уже к морю самому. Сейчас мы будем
если один, тут надо, конечно, одновременно все делать, но ничего страшного. Так, дальше. Но если вдвоем, конечно, играть, то не запутаешься. Потому что у каждого свое управление. Так, дальше. Теперь нам надо... Так, собрать надо кораблик. Вот такой вот кораблик получился. Пустили на воду. Так, залазим в бочку. Тут надо одновременно все делать. Конечно, неудобно, но постараемся. Так, ему на 5 нажимаем, чтобы он... Второму персонажу. Так, а первый персонаж нажимаем на букву Г. И он тоже. И надо не запутаться, чтобы потом лифт этот не упал. Так, вот мы под воду идем. Вот тут у нас рыбки Лего плавают, очень классные. Тут даже подводный мир очень классно сделан. Молодцы вообще сделали. Так, теперь второго персонажа. Так, чтобы не запутаться. О! Так, я пока ничего не нажимаю. О! Второй персонаж у меня упал, к сожалению. Так, вылезай. Так, это мы на паузу нажимаем, Интер нажимаем, чтобы на паузу поставить. У моего вот так вот. На собаку случайно поменялась, ну да ладно. Да что ж такое? Ты что меня бьешь? Ой, Джек, извини. Так, сходу прям начали атаковать. Сейчас мы всех уберем. Так, я случайно поменялась. Так, у второго персонажа можно менять на цифру, на клавишу О. Меняется персонаж второй. Можно поменять. Но у первого меняется вот так вот. Нажимается на букву Г. И вот все персонажи можно выбрать. Итак, берем вентиль. Надеюсь, я все там объяснила с управлением. Надеюсь, вам все стало понятно. Берем. Вот нам подсказывают, на какую букву. Вот одна нам показывается на букву L и на клавишу с цифрой 3. Вот двоим персонажам. Первому на L, второму на 3 клавишу. Вот нам подсказывают. Так, теперь берем, крутим. Надо удерживать эту клавишу, нажать и удерживать, пока он до конца не докрутит. Или какое-то там действие не сделает до конца. Так, теперь разбиваем опять на клавишу R. И также деремся на эту клавишу. Так, вот мы еще одних. Да, тут фоновая музыка очень классная из самого фильма. Если вы не знаете про этот фильм, можете посмотреть. Очень классный фильм. Там 4 части у фильма. Очень классный, конечно. Я по несколько раз смотрела. Обязательно посмотрите, кто не смотрел. Кстати, прыгает второй персонаж на клавишу 2. Итак, сейчас мы запрыгиваем. Надо всем двоим запрыгнуть, чтобы завершить миссию. Это уже последний, финальная миссия, последняя. Итак, так, нам надо попасть. Ага. Так, первый персонаж попал. Теперь надо, чтобы Уильям попал. Итак, на букву, на клавишу О он прыгает. Нажимаем. Итак, нам надо, чтобы он попал
О. Все. Так, теперь Джек... ну, тут можно всем, в принципе. Ага, вот кнопка взаимодействия. Все, нам надо попасть, чтобы не упасть потом. Ну так, прыгаем. Так, вот, он попал на корабль. Теперь Уилл Тернер должен попасть. Все, прыгать на О, да. Так, теперь. Вот нам снова подсказывают, на какие клавиши жать. Первому игроку на L, второму на тройку. Итак, нажимаем. Все, завершаем мы миссию. Уплываем на корабле. Так, нас заметили. Губернатор нас заметил. Да, тут, конечно, юмор присутствует, как вы заметили. Очень классно. Интересные такие сценки. Так, он заметил что-то не то. О, как они быстро перебрались. А, они там морковку подсунули. Они не смогли уплыть. Их догнать не смогли. Так, вот эпизод пройден у нас. Так, доступно вот у нас другие эпизоды. Так, вот мистера Брауна, Уилл Тернер, сторожевая собака, капитан Джек Воробей. Так, это нам показали, каких мы персонажей собрали во время эпизода. Так, вот настоящим пиратом мы не станем. Вот сколько сокровищ собрали. Показывают. Так, и по компасу собрали один предмет. Но это ничего страшного. Мини-набор собрали. Одну детальку. Так, из золотых кирпичей одна деталь. Итак, тут можно продолжить и вернуться в порт. Сейчас я вам покажу, что, как у нас выглядит порт этот. Возвращаемся в порт. Так, вот у нас загрузка, вот такая вот интересная. Тут Барбос гоняется за Джеком Воробьем. Те, кто видел фильм, знают этого персонажа. Так, у нас загрузка. Очень классно, конечно. Так, вот два персонажа. Джек и Уилл. Так, вот мы находимся в порту. Вот эта вот картина. Это называется так первая часть. Проклятие черной жемчужины. Это по первому фильму. Сейчас покажу другие. Это уже вторая часть фильма идет. Вот вторая картина. Дальше. Так, не тормози, игра. Так, это третья часть идет. Это четвертая. Итак, вот у нас персонажи бегают. Тут по порту вот курицы вот. Одна вот бегает. Так, вот так вот порт выглядит, короче. Тут показано кирпичка, вот эти золотые, сколько собрали. Вот такой вот у нас порт. Вот тут вот. Так, мы прошли первую. Сейчас покажу. Вот эту миссию. Первую главу мы закончили. Порт-Рояль она называлась. Вот будет вторая глава. Тартуга будет называться. Итак, на этом я заканчиваю. Если хотите видеть продолжение, ставьте лайки и пишите в комментариях, хотите вы увидеть продолжение или нет. Как вам вообще игра, пишите мнение свое. Мне вот игра очень нравится, очень классная. Итак, тем более по моему любимому фильму. Всем пока, до встречи. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Спасибо всем за просмотр. Увидимся в следующей серии или даже в следующих играх. Всем до встречи, дорогие друзья.